между милиционерами и правым сектором. Уважаемые коллеги, начинаем с общей пресс-конференции председателя Олегкова. Одесского... Зоя, пускай остановят пока. Остановите сначала, мы скажем, когда начать. Председатель Одесского области администрации Игорь Петрович Палец и начальника главного управления внутренних дел Украины в Одесской области Ивана Петровича Петровича Начальная... Всем добрый день. Я бы хотел начать с того, что мы получали информацию из сетей интернета и от людей о том, что планируется вот такая акция вчера на Ибице в связи с выступлением Анни Лорак. Как гражданин и как человек скажу, что я тоже не согласен с тем, чтобы такие люди выступали, которые в Украине, которые поддерживают российскую культуру, которые ездят туда на концерты и другие моменты. Но как милиционер я должен обеспечить безопасность и порядок всем, в том числе и таким гражданам. И учитывая это, и учитывая ту информацию, которая была, если бы мы выставили туда, как обычно мы выставляем около 30 человек работников милиции для охраны общественного порядка, то поверьте мне, что группа протестующих, радикально настроенных молодых людей прорвалась бы туда, и там была бы мясорубка, было бы еще хуже, чем 2 мая. И потому, что бы ни говорили, защищаю я частную территорию, не частную, мы приняли решение усилить наряды милиции сейчас вам запустят видео вы внимательно подождите вы внимательно посмотрите кто начинает с какой стороны кто с палками кто бросает в глаза милиционерам песок кто бьет милиционера рукой по голове у которого потом кровь идет его немножко отводят Да я не поддерживаю э, сверхсилу которую применили работники милиции там дальше по видео будет видно. На сегодняшний день идет служебная проверка, и эти люди будут уволены из органов внутренних дел. Это решение однозначно и обсуждению не подлежит. Я сторонник того, чтобы все было честно, по закону и правильно. Но просто обратите внимание, кто начал драку. Пожалуйста. Вот смотрите, как бьют работника милиции. Вон, вот, по голове сейчас его ударят, его выведут. Вот, видите? кровавым сюда, к нам. С палкой бегает вон один еще. Вот смотрите внимательно. Вот это мирные протестувальники. А начало все-таки кто начал? Можно посмотреть, как Ну, на, начало начали протестувальники, оно видно. Вот смотрите. Вот это мирные товарищи, которые пришли на мирный протест. Бы... Вот смотрите. В интернете есть все видео выложенное. Я просто хочу показать две стороны медали. Вот. Дальше там два или три работника милиции. Вот на них накинулись там и бьют гражданские лица. Вот смотрите. А вот себе спокойно идет Гончаревский, вот посмотрите, в рубашке, как человек, которого этого не касается. И да. получает по голове. Видите? Может человек нормально прохаживаться, который не уверен в том, что он делает? Ему ничего за это не будет. Ну что вы молчите, Иван Петрович? Ну вы же знаете, что он как. Значит, смотрим видео. Ну вот тут, видите, вот парень. сбивает с ног и бьют. Вот тут, естественно, вот эти три там, или четыре человека, до конца дня установим их фамилии, имена и они будут уволены. А с этим красным билетом что делать, который подзывал? Если прокуратура усмотрит в нем совершение преступления, он тоже будет привлечен к ответственности. На сегодняшний день с утра был разговор с министром внутренних дел. Он тоже эту позицию четко поддерживает, что мы должны разобраться объективно. Был разговор с прокурором. И мы приняли такое решение, чтобы не было никаких кривотолков, что где-то кто-то уводит в сторону, что милиция своих защищает. Это производство, это уголовное дело, свое производство с первого дня забирает областная прокуратура. Вот это коротко по этому инциденту все, что я хотел сказать. Я единственный убежден в том, что это было спровоцировано. Я думаю, в процессе расследования мы установим, кто это спровоцировал.

Лечебные заведения. Что касается работников милиции, то тоже где-то около 4-5. Извините, я прослышал второй задержан, вопрос. Были, были трое человек задержаны и доставлены, но учитывая то, что работник милиции, которого ударили по голове, не смог опознать в них тех, кто это сделал, они были отпущены. Ну, неправый сектор меня назначал, и неправый сектор будет меня увольнять. Есть министр внутренних дел, и если он решит, что мои действия были непрофессиональны и уволит меня с занимаемой должности, я выполню его решение и уволюсь. Что касается сегодняшнего пикета у МВД, по закону они имеют право, если сообщат в законном порядке об этом, и если они не будут нарушать общественный порядок, и вести себя мирно, естественно, в отношении них никаких силовых мер применяться не будет. Но если они будут считать, что они смогут спровоцировать снова то, что они спровоцировали э, вчера возле Ибицы, естественно, решение будет адекватное. Понял, Прежде, а клуба ущерб? Пока нет. Руководство клуба э, обратилось к нам в самом начале с письмом, чтобы мы обеспечили безопасность граждан в процессе проведения концерта. Если это подтвердится, те сотрудники будут уволены. Если это подтвердится. Я готов. Я вчера встречался в 2 часа ночи с активистами. Я им объяснял нашу позицию. Я им объяснял, как будет сделано по закону что я утром видео просмотрю, и если действительно там нету ничего в отношении тех трех задержанных, то они будут отпущены. Они были отпущены ранее, потому что работник милиции не мог их опознать. И я сказал им, и говорю сейчас, и еще раз повторюсь, все те высказывания, которые сейчас э, воспринимаются как сепаратистские и противоукраинские, они будут наказаны тем, что эти сотрудники будут уволены. Это первое. Второе. Опять же повторюсь, вот те, те которые лежат его били, трое там или четверо, четверо сотрудников, они тоже будут уволены. Но также хочу сказать, что расследование будет проводиться объективно. И те, которые били работников милиции, тоже будут привлечены к ответственности. И те, которые хватали за руки работников милиции в гражданке, чтобы, я не знаю, зачем они это делали, поворачивали к себе и говорили, представьтесь, он говорит, вы представьтесь, я гражданин Украины. Он говорит, я тоже гражданин Украины. Знает просто человека в лицо, что он работник милиции, и вот его начинает на это провоцировать. Я бы хотел, чтобы все понимали, что разбирательство будет объективным. И вот я с вами сейчас общался, и пришла смс от помощника министра. У него такая же позиция, мы ее еще обговорили утром, она подтверждена. Мы хотим, чтобы был порядок, но мы не позволим, чтобы кто-то ситуацию дестабилизировал. Если работники милиции превышат свои полномочия, они будут наказаны. И последнее, вот с этого момента, с этого вопроса. Если кто-то думает, что работник милиции должен стоять и молчать, когда его бьют в лицо и плюют ему в лицо, кидают ему в лицо песок, это мнение ошибочное. Я бы хотел, чтобы эти люди это поняли. В Соединенных Штатах Америки за такие дела приговаривают очень большим сроком. И работник, и работник полиции там неприкосновенен. У нас почему-то считают это по-другому. Смотрите, мы будем разговаривать с этими людьми, которые это делают. Если ими говорят эмоции, мы будем попытаемся им объяснить, что происходит. Потому что пишут и вам, наверное, и мне, что мы боимся идти на футбол, потому что сказали, что прямо с футбола будут забирать а на если войну. Или... Будет... Смотрите, а вот если ими кто-то будет руководить, эти люди будут выявляться и привлекаться к уголовной ответственности. И я смотрите, ну там же ситуация стабилизировалась, слава богу, с ними общаются, с ними находят общий язык, им объясняют. И я вам скажу, я очень тоже переживаю по той ситуации, что иногда матери или там семьи не могут получить информацию, где их дети. Ну такая ситуация, мы не были готовы к этой войне, но мы научимся и мы сможем за себя постоять. И хочу еще раз попросить всех, давайте уважать работников милиции. Нерадивые есть везде. Есть и в коммерческих фирмах, и в банках, и в государственных учреждениях, и в том числе в милиции. И чтобы обновить милицию, должны пройти поколения, должны поменяться принципы и задачи. Должна страна стать сильной и другой. Я надеюсь, что сейчас она такой становится и станет. Но давайте поймем, я хочу, чтобы вы все поняли. Когда, не дай бог, будет какая-то угроза, или дома, или на улице, или еще куда-то, вы будете набирать телефон 102. И эти люди должны верить в тому, что вы их уважаете, вы их любите, и вы очень их за них переживаете. И у них дома тоже семьи и дети. Нерадивые будут проанализированы и исключены с органов внутренних дел, но давайте относиться к ним с уважением. Они защищают наше с вами спокойствие и порядок на улицах. Большое вам спасибо.